Так нам Вдруг не он меня приведет к выходу. Если я Слушай, буду за ним. а если он наоборот тебя к подвалу приведет? Я Я потерялся. хотя бы буду знать, где потом. Я хотя бы буду знать, откуда я начал. А ты что, не поставил там камень? Нет. Почему? Сейчас просто что-нибудь поставлю. Все, у меня рука устала ходить. Теперь я Человек просто батарейку испарился. пошел. Он вышел, понятно. Он вышел из жизни. Ты нашел выход? Нет, он не вышел. Ты нашел выход? Нет. А Да. вход? Нашел? Да. Серьезно? Да. Реально? Да. А это мы сейчас проверим. Нет. Я Ладно, тебе говорил, да, потому что ты меня уже достаешь. Блин. Ну, я не знаю, куда идти. А ты знаешь? Нет. Я тоже нет. А ты? Нет. Я тоже нет. А ты? Подписчики, напишите в комментах, где выход. Мне кажется, знаю, где выход. Кажется. Фу. Блин, почему тут ресет не работает? Так бы мы быстро нашли выход. Мы просто тпхнулись бы к выходу. Мы не тпхнули, знаешь почему? Почему? У тебя нет жизней? Нет, я в другом смысле. Почему? Не, ну мы сразу к машине типа Я челика нашел. Нет. Да. Потому что когда тебя съедает монстр, то ты не тпхаешься, а ты остаешься. В одном месте только получается скример. А, точно. О, я тебя нашел! Где? Ты где? А затвори назад. Я монстр! Ты откуда пришел? Я оттуда пришел. Оттуда? Я пришел оттуда. Да. Хорошо, пошли сюда. Ты что, тут не был? Или Вроде ты, бы. или ты отсюда пришел? Может, уходим как бы. А, ты тут был. Это круг. Да. Блин, ну я не знаю даже. Подожди, я тебя опять потерял. Ой. Ты где? Короче, иди. Нашлись. Пошли туда. Ну как, подожди. Да, где-то в той стороне, получается. А как ты понял, то, что в той стороне? Потому что тут за этой выход как раз таки. Ну, то есть наружу. Получается, нам туда. Да и тем более мы повсюду ходили, кроме... А, тут тупик. Получается, идем сюда. Ты куда ушел? Стой! Сюда идем. Блин, мы заблудились. Давай пойдем назад и пойдем в этот раз направо. Вот этот челик. Да. А, ты тоже его видел? Да. Я думаю, ты другого видел. Я его уже 30 раз видел. А, он, походу, тоже выход ищет.
Идем обратно. Ну, ходим за тобой. И мы ходим за друг другом. Пойдем туда. Знаешь, такое ощущение, как будто я какой-то паровоз, а вы вагончики мои. Короче, Стикман. это Билли. Где Стикман. это Билли? Короче, Стикман. подписчики, мы к вам вернемся, когда выберемся. Там тупик.